Олександре, такий от дебют та після повернення стався. Неочікувано трішки, але як виявилось, були готові. Збори пройшов, що я не дуже готовий. Це нормальна ситуація. Були готові, мається на увазі хорошою такою яскравою грою, тому що. Для чого? Я туди вихожу в ворота, щоб виручати. Так не вийшло до кінця, звісно, це зробити. Трудно сейчас что-то комментировать после игры сразу. Да. на вашу думку, к чему игра так склалась, чему нажали для нас такие результат? видите пока вроде как бы играли в начало второго тайма вообще ничего не предвещало, потом посыпались не моменты, я не знаю, ну, не могу я сказать, что ребята были не сконцентрированы, все, ну не знаю, почему. Я думаю, будем разбирать эту игру смотреть моменты, из чего они вообще возникали, и делать уже соответствующие выводы. Александр, ваша точка зрения на то, что сегодня и последние дни происходит в Украине эта вся ситуация? Ну, это вообще это уже ужасная ситуация, наверное. Это гибнут люди, это, наверное... Трудно вообще это комментировать. Это, я думаю, там, правительство наше сделает соответствующие выводы какие-то, что надо сделать для того, чтобы это все прекратилось. Не знаю, я вот смотрю телевизор, страшно домой ехать. Там семьи, наверное, люди, ну, я не знаю, просто бардак творится. Что бы вы хотели нашей стране? Ну, чтобы это быстрее прекратилось все закончилось, наверное, как-то уже, ну, мирно на это, наверное, уже вряд ли, да, закончится, потому что уже творится просто беспредел. Не знаю, терпение, может, какой-то выдержки, я не знаю, чем. -то. Что -то можно в таких ситуациях желать, потому что я первый раз с такой ситуацией сталкиваюсь. И трудно что-то вообще сказать. Да, ну я не знаю, ну как. Я... Не будем сделать там сцент на вот это, ну, на все это, что происходит в стране, потому что мы делаем свое дело и должны, как, ну, профессионально к этому относиться. Ну, я не знаю, наверное, у каждого в голове ну, наверное, во время матча этого не было, но постоянно держится в голове вот эта вся ситуация, которая происходит в стране. Я думаю, это ну, невозможно, чтобы это не ну, с, этим, с этих мыслей не было в голове.